Hello, thanks for coming. My name is Marnix de Nijs. I am an artist from Rotterdam in Holland. I've been working with new media and digital media since the end of the 90s. And during this presentation, I will present a few of my works from that oeuvre of the last 10 years that are connected to the work that I'm presenting here. Здравствуйте, спасибо всем, что пришли. Я художник из Роттердама, Марникс Денис. Я занимаюсь цифровыми видами медии с 90-х годов. И сегодня я хотел бы познакомить вас с некоторыми своими работами за последние примерно 10 лет. О них мы и поговорим во время нашей лекции. I'm originally educated as a sculptor, and that interest in spatial design and physical experience really try to giving this digital media a physical dimension is still very clearly present in my works. Изначально я получил образование как скульптор, и поэтому всегда интересовался пространственными формами, и в моей работе, в моих цифровых различных проектах я как раз пытаюсь отразить вот это чувство пространства. You might question why does a sculptor want to use this digital media? It's fairly simple for me. Living in a world that is defined by digital media, it's very difficult to comment on that world without using these media and exploring the possibilities these media bring. Мне часто задают вопрос, почему такая транзикция от скульптуры к цифровым медиатехнологиям. Дело в том, что мы живем в мире, который сейчас отражается, представлен нам в виде различных цифровых технологий, и чтобы понимать то, что нас окружает, необходимо пользоваться именно этими современными инновационными инструментами. The first work I will show is Run Motherfucker Run. It's an interactive movie, and the user or the visitor of the work runs on a rolling carpet, and while he's running, a cityscape is revealing itself in front of him. Первая работа, которую я хочу вам представить, она называется «Беги, сукин сын, беги». Это интерактивная кино, человек, который приходит, смотрит его, он передвигается, бежит по многочисленным коврикам, и в момент этого движения вокруг него меняются пространственные картины и создается полное ощущение того, что он перемещается в пространстве. You see, the rolling carpet is pretty big. It's 5 by 2 meters wide, and it's interactive. So depending on where you run on this rolling carpet, you control the imagery. Как видите, этот транспортер или бегущая дорожка, она достаточно большая, 5 метров на 2 метра, и в зависимости от того, как вы, с какой скорости, в каком направлении движетесь, соответственно, вокруг вас меняются картинки. If you step left on the rolling carpet, you navigate left in the projected imagery. If you step right on the rolling carpet, you navigate to the right of the interactive imagery. Если вы делаете шаг влево, соответственно, изображение смещается влево. Если вы делаете шаг вправо, то, соответственно, управляете движением вправо. With this work, I didn't try to create an interactive experience that simulates the act of running in the most natural way. But I try to give this interaction a meaning. Basically, the interaction of the rolling carpet itself is the motivator that makes you running, and I'll explain after this first translation how. Я не пытался создать такой достаточно цельной, объективной картины движения. Скорее, упор сделан на движение самого этого движущейся дорожки. Оно дает ощущение, я объясню вам, как это достигается. You have to use your imagination a little bit. I know where the people are on this rolling carpet. If people tend to run to the front, the belt accelerates, bringing the people to the back of the belt again, hence keeping a constant space.
So while you're running to the front of the belt, it brings you back in the real space. So your body is giving energy, and at the same time, you're brought back in space, which is conflicting information for your brain, and therefore it makes you running faster than you actually want. Or maybe can. Надо сказать, что эта движущаяся дорожка, она живет как-то своей жизнью, она реагирует на ваше передвижение. Если вы ускоряетесь и пытаетесь достичь начала этой дорожки, то она, в свою очередь, ускоряясь, возвращает вас обратно. Таким образом, она как бы ощущает ваш посыл, вашего желания, и постоянно вы оказываетесь в одном и том же пространстве. Здесь как идет некое интерактивное общение не столько с изображением, сколько вот именно с этой движущейся лентой. Or to explain it a little less technical, you should imagine it's a kind of chase movie, but you are the person that is being chased, and you're not chased by somebody that is following you, but you're kind of chased or forced to run by the rolling carpet itself. Здесь есть некое сходство с таким фильмом преследования. Но в данном случае вас не преследует кто-то, который настигает вас сзади, пытается догнать. Здесь сама дорожка как бы ведет с вами некий диалог, некую игру и реагирует на ваши движения. To be able to develop this kind of works, I collaborate with various people. V2Lab organization from Rotterdam is co-producer and both develop the software. Is both co-producer and both developer of the software. В этом проекте я сотрудничал с различными организациями, так, например, с организацией V2 в Амстердаме для разработки программного обеспечения и с другими лицами, которые помогали мне сделать этот довольно сложный в техническом отношении проект. To make sure that the imagery had a kind of cinematographic quality, I collaborated with people from cinema, and basically the imagery is shot by the cameraman of Peter Greenaway. Для того, чтобы достичь изобразительного ряда, достаточно убедительного, я сотрудничал с людьми из кино, из кинематографа. В частности, мне помогал в отдельных моментах и наш знаменитый друг Питер Гринвей. The next work I'm showing is the Beijing Accelerator. I propose we start a video first and watch that. Следующий проект – это Пекинский акселератор. Что бы это ни значило, но сначала посмотрите видео, чтобы понять, что происходит. Again, I built a physical interface through which you navigate through virtual environment. Еще раз я разработал виртуальный интерфейс, который помогает вам общаться с виртуальным пространством. So I'm playing perceptual tricks with this works by connecting and disconnecting the physical speed from the visual speed. So visually you see a imagery moving at a certain speed, but I'm disconnecting the rotating speed of your body. Здесь как бы двойная связь между движущимся изображением и виртуальным изображением и физическим движением, которое вы ощущаете, находясь в этом вертящемся кресле. Again, in this work, I'm not trying to make the most natural or beautiful way of navigating in a panorama. Again, I give this installation itself a big meaning, because if you don't manage to synchronize the speed of your body, the rotating speed of the actual machine, with the rotating speed of the imagery, you will get extremely dizzy or nauseous, and you will even get sick. Еще раз, я не делаю прямой связи между движениями тела и виртуальным изображением на экране. Дело в том, что здесь надо подходить очень осторожно, иначе это движение, вращение может вызвать у вас неприятные ассоциации, тошноту, и вы просто можете себя плохо почувствовать. So it's basically you're playing a game with the computer, and if you don't follow the speed that is determined by the computer and by the machine, the game will get more and more difficult, because the longer you're spinning out of sync, the more problematic it will be to run through all the levels you have.
Здесь происходит некая игра с компьютером. Вы управляете джойстиком, и вы должны соответствовать движению, которое видите под собой, перед собой. Если вы этого не делаете, если вы отстаете, если вы несинхронно движетесь, то тогда игра усложняется. И как бы вы переходите на новый уровень, и вам приходится прилагать все больше и больше усилий, чтобы оставаться в игре. The imagery is all shot in Beijing, not so much because I wanted to talk about the economic growth in China, but because you have these areas in the city that, well, for me, they represent big city life or the contemporary city development that can basically take place or be anywhere. It's this kind of undefined big city spaces. Вокруг вы видите изображение, это действительно панорамы Пекина. Я не старался разрекламировать финансовую и техническую мощь Китая. Это, скорее всего, такой усредненный городской пейзаж, который можно найти где угодно. И, собственно, он имеет свою служебную роль, а не рекламу Пекина. The game has six levels, meaning you can rotate at six different locations. Level one is a really slow one, so at that level you can still look at the details in the imagery. The faster the images go, so the further up you go with the levels, you cannot perceive the details anymore. You really have to catch up with the pace. So it's more like getting in the groove, almost like a DJ trying to snap in, but not looking at details anymore. Игра состоит из шести уровней. Каждый уровень сложнее, что означает, что изображение начинает двигаться все с большей и большей скоростью. И если на первом уровне вы можете еще рассмотреть подробности этого пейзажа, то с возрастанием сложности, с возрастанием номера уровней вы уже, так сказать, не способны различать различные детали, все сливается, и вы как диджей, вы просто задаете темп, вы задаете вот как бы драйв этого движения. A research project I also did in collaboration with V2 Lab is Exercising Immersion 4. My dream in that work was, can I get rid of all this massive machine-like interfaces? Can we build a set, a headset, sensors, and basically create a virtual environment where people experience this kind of feelings of connecting and disconnect. I'm sorry. Следующий проект – это упражнение в погружении. Я здесь попытался избавиться от всяких механических интерфейсов и изобрести некое подобие виртуального пространства, которое достигается с помощью специального шлема и соответственных интерфейсов, датчиков, расположенных на теле. И мы с помощью, опять же, этой организации V2 попытались как бы создать мир, который подчиняется непосредственно участнику, человеку, который в этом костюме находится во время этого действия. Basically, we made a copy of a real space, and while you're moving with this virtual reality glasses through this space, we would add certain layers of imagery and a certain kind of gameplay. So this virtual game would really take place in the real space. The suit is there because we changed the architecture of the space, so you might crash into a column that is actually not there in the virtual world, but is present in the real world. Мы, естественно, зафиксировали, засняли некий существующий реальный мир, но благодаря вот всем этим датчикам вы способны его изменять, вы способны передвигаться по нему и даже создавать новые некие предметы, например, столкнуться с колонной, которая в реальном мире не существует, а в виртуальном. Вы как бы вызываете ее, и она появляется, и вы с ней взаимодействуете. Exploded views, remapping Firenze. We're getting really close to the work I'm presenting here now. It's a commissioned work for the city of Florence. They saw my Run Motherfucker Run installation before, and they asked me, can you do
a similar project in Florence. Следующее взорванное пространство это было сделано по заказу для города Флоренции. Там люди видели мою первую работу «Беги, сукин сын, беги» и спросили меня, не могу ли я сделать аналогичную работу, но используя непосредственно пейзажи и съемки Флоренции. What you see, it's an installation that has again the rolling carpets that are the interface of walking through this virtual environment. And in front of you again is projected imagery, but this time it's not video imagery, it's 3D imagery. Как вы видите, здесь опять присутствует бегущая дорожка, но на этот раз вы руководите не визуальным как бы видеорядом, а этот видеоряд уже в 3D, что, естественно, позволяет достигать большего эффекта. After they invited me to do this work, I was thinking like, okay, do you want, what do you want to do in a city like Florence? It's an extremely busy city that's totally overrun by tourists. And I tried to find a way to sort of catch the beauty of the city, but without falling into these cliches of a real tourist representation. And I kind of found this beauty in the aesthetics of the point cloud, a specific kind of 3D that I'll explain a little bit better after the translation. Что можно сделать в таком случае, когда предлагается такой город, как Флоренция? Флоренция очень как бы бурлящий, переполненный туристами город, где все движется, прекрасные здания. И я, конечно, пытался уйти от стереотипов, не представлять это просто как некий туристский проект с красотами. И после я постараюсь объяснить, что я пытался добиться и как мне это удалось сделать. For this specific kind of 3D, you see a still, it's not the most beautiful one, but I can explain based on this. What you see is a point cloud, and it's pixels in 3D space. Вот вы видите, как я добивался эффекта в 3D. Это, может быть, не самая красивая картинка. Вот эти пикселы, они расположены хаотично несколько именно в рамках изображения 3D. This kind of 3D model is developed by the University of Darmstadt, and it's the starting point of this is a big set of photographs. So from this square, we have 300 photographs using complicated algorithms that use image analysis. We can put all the individual pixels of the two-dimensional photographs, we can combine them and put them in a three-dimensional space. Этот процесс разработан в Дармштадтском университете. Это достаточно сложный процесс. Используются разные алгоритмы. В принципе, это целый набор фотографий двухмерных. И после соответственной компьютерной обработки мы эти пиксели с двухмерных фотографий располагаем в системе 3D, и они дают нам совершенно неожиданный эффект, превращая плоскую картинку в объемную. It creates a kind of weird dream-like experience, like you see here. You're walking through these points, but at the moment that they come close, they vanish and disappear again. So it's a kind of, yeah, it's a kind of a memory space for me. Как вы видите, благодаря этому создается некий такой фантастический эффект, подобный сну. Когда вы приближаетесь к какому-то предмету, он распадается на многочисленные вот эти пикселы, и это придает такой мистический, загадочный оттенок всему, что происходит перед вашими глазами. You should imagine for this whole city representation, we took over 15,000 photographs, basically trying to shoot the city from all or as much angles as possible. And I did that together with the students from an art school over there. Как вы видите, мы попытались представить город как можно подробнее, как можно шире. Для этого мы сделали больше 15 тысяч фотографий, все которые были потом использованы
и переведены в трехмерное изображение. Я это делал с помощью учеников художественной школы там же. I'm waiting for an image that is coming very quick now. Я жду, когда появится картинка. Вот она. The interaction is more or less similar as the interaction of the Run Motherfucker Run interface, the very big rolling carpet. But because this is 3D imagery and it has more detail, it's more the interaction is more gentle. It's not about running as crazy as you can. It's much more about navigating gently through the aesthetics. Как вы видите, здесь использованы те же приемы в навигации, что использовались в моем проекте «Беги, сукин сын, беги». Но на этот раз изображение и подача этого изображения, она более мягкая, она более нежная. Здесь дело не только в том, что ускоряется и меняется направление. Нет, здесь вы более плавно переходите от одной картинки к другой, что дает вам возможность более глубокого проникновения и более глубокого понимания того, что происходит перед вами. Because the big amount of tourists in the city, you should imagine everything like 2 meters above street level is covered or is blocked by tourists. You never get to see the city from the first 2 meters. So they are also absent in this city representation. The tourists and the kind of ugliness they bring to the city is, however, present in my representation, and it's present in field recordings we did all over the city. And we put these audio recordings back on the floor plan. Как вы понимаете, в реальной жизни очень много туристов, толпы, которые загораживают вам вид, и первые 2 метра вы просто не видите, поскольку они скрыты огромным количеством людей. Здесь мы, естественно, когда делали фотографии, мы не могли избавиться от туристов, но потом мы обрабатывали изображение так, что здесь вы можете рассмотреть город, как будто находитесь там одни, ничто вам не мешает, ничто не закрывает от вас перспективы и красоты города. So after the show, you end up with I ended up with an installation that only has a relevance in the North Italian region. You cannot really present a city representation of Florence here in Moscow, for example. I mean, who cares about Florence here? So with that in my mind, I developed the next version, version 2, that is present here in the exhibition. Как вы понимаете, такой проект, он был создан специально для Флоренции. Его нельзя было показывать в других местах, но сами поймите, в Москве кто будет разглядывать красоты Флоренции. Поэтому в следующей своей работе я постарался сделать нечто более универсальное, и это более универсальное, оно представлено здесь, в соседнем зале. Вы можете это посмотреть и убедиться своими собственными глазами. I propose you first watch a little bit of the video. Пожалуйста, сначала немножко посмотрите видеоматериал. You probably recognize the imagery. This is the Taj Mahal in India. Вы, должно быть, узнаете эти картинки. Это Тадж-Махал в Индии. I thought, okay, you want to make a worldwide kind of city, but how do you do that? I could travel to maybe the 5 or 10 most important cities in the world, make photographs, reconstruct the 3D, and then make a city out of it. But then again, I would be a tourist again, because what am I going to shoot in Moscow? I totally have to rely on people informing me what would be the nice locations. Я пытался создать, как вы видите, некий универсальный город. Я посетил 5 или 10 крупных интересных городов. Но когда я все это совместил и перевел в 3D, у меня опять возникли сомнения. Вот, например, я хотел бы вместить что-то из Москвы, но я ничего не знаю о Москве, кто мне что подскажет. В общем, это довольно сложная задача, и, конечно, превалирует субъективный мой вид вот всех этих красот, которых я пытался объединить в нечто единое целое. At the same time, it's also not a very attractive job to shoot all these locations, make another 20,000 photographs and reconstruct them.
also considering that all these locations are already photographed and available online. Конечно, это очень неблагодарная работа сфотографировать все эти места, сделать 20 тысяч фотографий. Тем более, что все они, в принципе, уже когда-то были сфотографированы, и их можно найти онлайн. So, what we did, we determined, based on GPS analysis, the 1,000 most available photographed locations online. Поэтому мы с помощью GPS определили самые интересные места, выделили их и попытались слить в один такой конгломерат. We looked at collective photo sharing websites like Flickr and Facebook and also a little bit on Google Images. Мы использовали такие источники, как Flickr, Facebook, также Google Images, и оттуда мы брали все это, и это помогало нам быстрее и как бы более проще делать свою работу. The prints you see on the wall of my office are a representation of the density of photographs taken available online. So you see Western Europe is like really bright. Изображения, которые вы видите на стене моего офиса, они показывают количество фотографий, которые вошли в проект. Как вы видите, Западная Европа, она светится ярким светом, поскольку там плотность вот снятых фотографий, естественно, самая высокая. Actually, the most photographed location in the world is the bridge in front of the House of Parliament in London. Вообще, самое фотографируемое место на Земле – это мост рядом с парламентом в столице Великобритании. And you see, in Spain, they're all here lying at the beach and making photographs. Как вы понимаете, в Испании более всего ярко светятся пляжи, где снято самое большое количество фотографий. So then we had to, basically, I ended up that with the 1,000 locations that were mostly in the Anglo-American region. And that's partly because the software we were checking and we were scraping. But I didn't want a representation only having Europe and the US in it. So later on we decided to search for the 200 most photographed locations per continent. Конечно, больше всего материала, больше всего фотографий мы имели из Европы и Соединенных Штатов, но мы не хотели, чтобы в нашей работе превалировали снимки в основном из этих регионов. Поэтому в конце мы пришли к некому консенсусу и попытались взять 200 самых фотографированных мест с каждого континента. To be able to play this kind of 3D, we had to develop our own software because normal game engines are not capable of doing such. And therefore, again, I collaborated with V2 Institute, and they spent about a year programming on a project like this, just to give you an imagination how much development time this takes. Конечно, это была очень сложная работа. Перевести эти изображения в 3D, и мы потратили примерно год, работая вместе с организацией V2, чтобы сделать это. Должно дать вам представление о том объеме работы, который мы провели целый год. Мы занимались только тем, что сначала разрабатывали соответствующую технологию, поскольку существующие технологии не позволяли нам достаточно быстро и аккуратно переводить это все в 3D. Пришлось изобретать собственные программы, что мы, собственно, в конце концов и сделали. Maybe an interesting technical detail for the technicians under us, but a normal game you would try to define or render not much more than 100,000 vertices in 3D space, and we are rendering like 80 million of them at the same time. Для сравнения скажу, что в обыкновенной игре используется несколько, 100 тысяч, возможно, различных фотографий, образов и так далее. Нам же пришлось переработать примерно 80 миллионов. Это дает вам представление о сложности той работы, которую нам пришлось проделать. There are two versions of this installation. With one version, you navigate with the trackball,
It's a big ball in front of the screen. You roll it to the left, and you move to the left. You roll it to the right, you move to the right. That's the version that is on display here. Есть два варианта этой инсталляции. Один из них управляется трек-болом. Это такой большой шар, который находится перед экраном, и который вы крутите вправо или влево. Вот такой именно вариант установлен здесь. У нас вы можете его посмотреть. Another version works with a laser scanner that measures where you are in front of the projection. And then again, if you are standing left, you navigate left. And if you're right, you navigate right. So in that laser version, you're physically a little bit more absorbed in the work because you're driving and controlling it with your body movement. Другой вариант использует лазерный сканер, который определяет положение вашего тела. Соответственно, если вы движетесь, делаете шаг налево или направо, изображение меняется соответственным образом. И здесь вы как-то имеете больше контроля над изображением. Благодаря перемещению в пространстве вы управляете тем, что вы видите. That's actually what you see him. He's moving to the left, so the world is rotating and... Well, he's navigating in front of the screen. Вот вы видите, что человек, когда он движется налево, изображение тоже начинает поворачиваться влево, и, соответственно, другие движения тоже вызывают соответственную реакцию. And the final world doesn't consist out of the 1,000 models I wanted to download, and that's simply because the reconstruction process of making 3D out of photographs didn't work out for all locations, so we ended up with 400 locations. Я хотел создать как можно больше этих мест, но так получилось, что не все изображения можно было перевести в 3D, поэтому в конечном итоге у нас осталось 20 точек локации, где вы можете перемещаться в пространстве. When you walk through this world, you see a kind of average representation, and based on the location where you are, it starts dynamically loading more visual information. So what you see is constantly changing and updating, and that creates a little bit more complexity in the imagery, and it also tells a little bit about the origin of the imagery you see. Во время, так сказать, этого действия вы своим присутствием, своим местоположением определяете то, что вам показывают. Поэтому вы можете приближать, удалять объекты. Это позволяет вам более внимательно рассмотреть, в зависимости от ваших интересов, то, что происходит перед вами. I propose you all... Have a look at the work. It's really on the far end of this booth. Please navigate through the world, investigate what you can all experience and see there. There's an enormous amount of detail in there, and even if I walk through this world, sometimes it loads details I've never seen before. Я очень рекомендую вам пройти в дальний конец соседнего помещения, где вы можете для себя убедиться. Надо сказать, что в этом изображении столько подробностей, что даже я сам, который все это делал, иногда сталкиваюсь с вещами, которых я не видел там раньше, до этого. То есть каждый раз вы открываете себе что-то новое, чего даже, вы видите, создатели не могли предусмотреть. I would like to thank you for your attention, and if you have questions, we have some time for that. За ваше внимание, если у вас есть какие-нибудь специфические вопросы, я готов на них ответить. Are there any questions? Значит, вопросов нет. Ну, посмотрите выставку, тогда, может быть, они появятся.